магнитронных свечей, печей, микроволновок. Вставляем 200 мегаом на мультиметре. Проверяем пробой обеих контактов на корпус, на колпачок. Значение нулевое. Пробоя нет. Аналогично, но я не достану. Там может быть колпачок, здесь его нет. Либо вот так как здесь проверить пробой. На продзвонку выставить работоспособность проходного конденсатора. Видим, пищит, прозванивается. Означает работоспособность данного магнетрона. Визуальный осмотр не сгоревший. Вот этот выходной концевик полностью и отсутствие разрушений магнитов магнетрона. В принципе, вся проверка магнетрона микроволновых печей.